Bienvenido al canal Fenómenos Inexplicables. Suscríbete a nuestro canal. Publicamos historias diarias sobre fenómenos misteriosos basados en hechos reales. Apóyanos. Danos un me gusta si te gusta lo que hacemos. El Caire, 5 de abril de 1923 Goda. El aire denso de la habitación del Hotel Continental Savoy está impregnado de un aroma a medicina y agonía. Afuera, la majestuosa ciudad se sumió en una oscuridad antinatural. La luz se fue repentinamente por todo el Cairo, como si la mano invisible de una antigua deidad hubiera recorrido milenios para hacerse presente. George Edward Stanhope Molyneux Herbert, quinto conde de Carnarvon, un acaudalado aristócrata británico y financista de la expedición arqueológica más sensacional del siglo, yace delirando, consumido por la fiebre. «Ya viene, susurra Carnarvon con los labios agrietados, mientras sus dedos forcejean inútilmente con las sábanas de algodón. Hace 6 semanas asistió a la apertura de la cámara funeraria del rey Tutankamón. Hace 5 meses pisó por primera vez las profundidades de la tumba, intacta durante más de 3 milenios, y ahora su rostro está contorsionado por la agonía, su mejilla hinchada, resultado de la picadura de un mosquito que se cortó accidentalmente al afeitarse, se ha teñido de un carmesí siniestro. A las 2 de la madrugada, el médico declaró muerto a Lord Carnarvon por una septicemia que había progresado a neumonía. En ese mismo instante, a miles de kilómetros de distancia, en el castillo de Highclere, la querida fox terrier del difunto, Susie, emitió un aullido agudo y cayó muerta. La noticia de la muerte de Carnarvon se extendió como la pólvora por todo el mundo. Los periódicos están llenos de titulares sobre la maldición del faraón. Esto es solo el principio. La extraña y aterradora cadena de muertes, que comienza con Carnarvon y continúa con muchos otros miembros de la expedición, conmocionará al mundo y nos hará preguntarnos: ¿es posible que los antiguos egipcios realmente dotaran la tumba del faraón de una protección capaz de trascender 3 milenios? ¿O son meras coincidencias, exageradas por la prensa hasta el punto de convertirlas en una conspiración mística? Se trata de un documental que narra los hechos reales ocurridos tras el descubrimiento de la tumba de Tutankamón en 1922. Una historia en la que los hechos son más aterradores que cualquier ficción. 4 de noviembre de 1922. Valle de los Reyes, Egipto. La temperatura alcanza los 35 grados Celsius y la arena quema incluso las suelas de los zapatos. Howard Carter, un arqueólogo británico de 48 años, se seca el sudor de la frente mientras observa a su equipo trabajar. Es la última temporada de excavaciones patrocinadas por Lord Carnarvon. 5 años de búsqueda no han dado resultados, y la paciencia del acaudalado mecenas se está agotando. «¿Entiendes, Carter?», le escribió Carnarvon desde Inglaterra ese verano. «No puedo financiar esta búsqueda indefinidamente. Debemos encontrar algo significativo esta temporada, o tendremos que dejar de trabajar». Carter centra sus esfuerzos en la última zona inexplorada, una sección triangular en el centro del valle. Este sitio estuvo ocupado antiguamente por cabañas de trabajadores construidas directamente sobre capas antiguas. Estas han sido desmanteladas, y ahora el equipo de Carter excava metódicamente capas de arena y escombros. Esa mañana, un aguador llamado Hussein Abdel Rasul, que repartía agua a los trabajadores, tropezó accidentalmente con una roca que sobresalía de la arena. Intrigado, empezó a cavar y pronto descubrió lo que parecía ser la parte superior de un escalón. El chico llamó a Carter. Cuando el arqueólogo llega al yacimiento, su corazón se acelera. Tras varias horas de trabajo, se descubre una escalera que desciende. La noche del 4 de noviembre de 1922, Carter envía un telegrama a Lord Carnarvon en Inglaterra. «Por fin he hecho un descubrimiento asombroso en el valle. He descubierto una magnífica tumba con los sellos intactos. La he rellenado antes de su llegada. Enhorabuena». Carter ordena rellenar los escalones y coloca guardias. Espera la llegada de Carnarvon para compartir la gloria del descubrimiento. Lord Carnarvon parte inmediatamente de Inglaterra, llevándose consigo a su hija,
Lady Evelyn Herbert. Ninguno de ellos sabe aún que los escalones conducen al descubrimiento arqueológico más sensacional del siglo XX y a una serie de coincidencias siniestras que sacudirán al mundo. 23 de noviembre de 1922. Carter, Lord Carnarvon y Lady Evelyn se encuentran ante una escalera completamente despejada que conduce a las profundidades. 17 escalones tallados en la roca terminan en una puerta sellada con sellos reales. Carter examina cuidadosamente los jeroglíficos y encuentra cartuchos con el nombre de Tutankamón. Carnarvon, dice Carter, apenas conteniendo su emoción. Es exactamente lo que hemos estado buscando todos estos años. Con cuidado, con precisión casi quirúrgica, desmantelan la puerta tapiada y revestida de yeso. Más allá, descubren un pasillo lleno de escombros de piedra, una clara señal de que la tumba había sido expoliada en la antigüedad. Sin embargo, los escombros revelan sellos de la necrópolis colocados tras el intento de robo, lo que indica que la tumba había sido resellada por las autoridades. Tras despejar el pasillo, el 26 de noviembre de 1922, llegan a una segunda puerta sellada. Carter hace un pequeño agujero en la esquina superior izquierda con un cincel que le regaló su abuela por su 17º cumpleaños. Introduce una vela en el agujero y mira dentro. ¿Ves algo?, pregunta Carnarvon con impaciencia. Carter no responde de inmediato. Sus ojos se acostumbran poco a poco a la luz parpadeante de la vela, y ante él se abre una visión que supera sus expectativas más descabelladas. Sí, cosas asombrosas, dice finalmente Carter. Esa noche, Carter escribió en su diario. Los detalles de la habitación emergieron lentamente de la niebla. Animales extraños, estatuas y oro, brillo dorado por todas partes. Descubren una antecámara llena de tesoros, opulentos sofás dorados con forma de animales sagrados, tronos con incrustaciones de piedras preciosas, barcos rituales, carros, estatuas e innumerables otros artefactos, intactos durante más de 3200 años. Al final del pasillo ven otra puerta sellada, custodiada por 2 estatuas de Tutankamón a tamaño natural. Se dan cuenta de que detrás debe estar la cámara funeraria. Ninguno de los presentes se da cuenta de que a partir de ese momento, la sombra de una antigua maldición cae sobre ellos, desencadenando una cadena de acontecimientos que cobrarán la vida de muchos de aquellos que perturbaron la paz eterna del faraón. El 29 de noviembre de 1922, la tumba se inauguró oficialmente en presencia de altos funcionarios y dignatarios egipcios, entre ellos Pierre Lacour, director del Departamento de Antigüedades de Egipto. La noticia del descubrimiento se extendió por todo el mundo y causó sensación. Carter y Carnarvon toman una decisión controvertida. Firman un contrato exclusivo con The Times de Londres para cubrir las excavaciones. Esta decisión genera tensiones con la prensa egipcia y otros medios internacionales que se sienten defraudados. Los periódicos egipcios comenzaron a publicar opiniones antibritánicas y a cuestionar quién debía gestionar el patrimonio cultural egipcio. Empezaron a circular rumores de que Carter y Carnarvon estaban extrayendo en secreto objetos de valor de la tumba, lo cual, como demuestran los documentos, era cierto. Se publicó una serie de postales con fotografías de las excavaciones con el título Explotando la tumba de Tutankamón. Arthur Weigel, exinspector de antigüedades del gobierno egipcio, al ver a Carnarvon entrar en la tumba riendo, le dice al periodista Morton que se encuentra cerca. Le doy 6 semanas de vida. Estas palabras, dichas en broma, resultarían inquietantemente proféticas. James Henry Briasted, un reconocido egiptólogo estadounidense que trabajó con Carter, relata un extraño incidente. Carter envió un mensajero a su casa con un recado. Al acercarse, el mensajero oyó un grito débil, casi humano. Al llegar a la entrada, vio una jaula de pájaros con una cobra, símbolo de la monarquía egipcia. El canario de Carter murió en sus fauces.
Esto alimentó los rumores locales de una maldición. El 16 de febrero de 1923, Carter, en presencia de Lord Carnarvon, abrió la puerta sellada de la cámara funeraria. Descubrieron un enorme sarcófago dorado que contenía 3 sarcófagos más, el último de los cuales era de oro macizo y pesaba 110,4 kilogramos. Ninguno de ellos sospecha que a Lord Carnarvon solo le quedan 7 semanas de vida. Marzo de 1923. Lord Carnarvon emprende un viaje por el Nilo hacia Asuán. Durante el trayecto, un mosquito le pica en la mejilla. Al regresar a El Cairo, accidentalmente se cortóse la navaja mientras se afeitaba a la mañana siguiente. En el cálido clima egipcio, la herida se infectó rápidamente. El 19 de marzo de 1923, The Times informó que Lord Carnarvon sufría de dolor debido a que la inflamación se había extendido a las fosas nasales y los ojos. Esta descripción concuerda con una sinusitis aspergilosis invasiva con extensión local a la órbita. El estado de Carnarvon empeoró rápidamente. Desarrolló erisipela, una infección cutánea estreptocócica, lo que le provocó una septicemia. A principios de abril se encontraba en estado crítico. El 5 de abril de 1923, a las 2 a.m., Lord Carnarvon falleció en el Hotel Continental Savoy de El Cairo a causa de una neumonía causada por envenenamiento de la sangre. Antes de morir, deliraba y susurraba que veía sombras moviéndose en las paredes. Por una extraña coincidencia, justo en el momento de la muerte de Carnarvon, se produjo un apagón masivo en El Cairo. Cuenta la leyenda familiar que en ese mismo instante, en Inglaterra, su querida perra, Susie, emitió un largo aullido y murió. La muerte de Carnarvon ocurrió exactamente 5 meses después de la apertura de la tumba, 4 de noviembre 1922 Goda. Presa velabli horatque. Poebilis pervue upominania o procleati faraona. Pisatelnitsa Marie Corelli a publicovalav gazetach sajeblenie. Sama eusasna en akasanie stiot lubobo nagletsa, который наруsit запечатан гробницу. Артур Конан Дойл, создатель Шерлока Холмса и убежденный спиритуалист, заявил американской прессе, что смерть Карнарвона могла быть вызвана злобным элементалем, духом, созданным жрецами Тутанхамона для защиты мумии. Первая аутопсия тела Тутанхамона, проведенная доктором Дерри, выявила заживший шрам на его левой щеке точно в том же месте, где был укушен Карнарвон. Это совпадение только усиливает суеверные страхи. 14 апреля 1923 года тело лорда Карнарвона было перевезено в Англию. Он был похоронен на Бикон-Хилл с видом на фамильное поместье Хайклер. Гробница, расположенная внутри древнего городища, отражает его археологический интерес. Говард Картер отвергает любые упоминания о проклятии как чистую чепуху. В интервью он заявил: «Чувство египтолога — это не страх, а уважение и восхищение. Все наоборот, абсурдным суеверием». После смерти Карнарвона Картер продолжил работу в гробнице. Раскопки и каталогизация сокровищ Тутанхамона займут еще почти 10 лет. В гробнице было обнаружено более 5000 предметов, включая знаменитую золотую погребальную маску фараона. Изучая содержимое гробницы, Картер и его команда не нашли никаких надписей, упоминающих о проклятии. Вопреки распространенному мнению, гробница Тутанхамона не содержит текста, в котором говорится «смерть постигнет любого, кто нарушит покой фараона». Этот текст — журналистская выдумка. Однако атмосфера страха и суеверий усиливается с каждой новой смертью людей, связанных с открытием гробницы. И эти смерти продолжают происходить с тревожной регулярностью. Сам Картер стал более замкнутым и напряженным. Несмотря на свой скептицизм, он начал видеть кошмары, в которых видел, как мумия фараона выходит из саркофага. Это было подтверждено записями в его личных дневниках, обнаруженных десятилетия спустя. Когда Хью Эвелин Уэйт, британский археолог, работавший в гробнице, скончался в 1924 году, оставив предсмертную записку, в которой упоминалось проклятие,
Картер публично оставался скептиком, Однако в частной переписке со своими коллегами он начал выражать обеспокоенность по поводу странной серии смертей. В 1925 году Картер и его команда наконец извлекли мумию Тутанхамона из саркофага. До этого никто не знал, что фараон был подростком, когда умер. Картер писал в своем дневнике: «Лицо юного короля поражает своей красотой и изяществом черт. Трудно поверить, что я стою перед человеком, который умер более 3000 лет назад». 16 мая 1923 года финансист и железнодорожный магнат из США Джордж Джей Голд, посетивший гробницу Тутанхамона, умирает от пневмонии на французской ривьере. Он заболел сразу после визита и так и не выздоровел. В июле 1923 года принц Али Камель Фахми Бей, египетский аристократ, посетивший гробницу, был убит своей женой в Лондоне. Убийство происходит при странных обстоятельствах. Жена утверждает, что действовала в порыве страсти после длительного психологического давления со стороны мужа. 23 сентября 1923 года Обри Герберт, сводный брат лорда Карнарвона, умирает от заражения крови после неудачной стоматологической операции. Он вернулся из поездки в Луксор всего несколько недель назад. По странному совпадению, у него развивается та же болезнь, что и у его брата — сепсис. Ахмед Камаль Бей, паша, первый египетский египтолог и ученый-новатор в своей стране, посетил гробницу Тутанхамона и вскоре после этого умер, предположительно от легочной инфекции. 15 января 1924 года сэр Арчибальд Дуглас Рейд, рентгенолог, которому было поручено сделать рентгеновский снимок мумии Тутанхамона, скончался через 3 недели после завершения работы из-за необъяснимой болезни. Рейд заболел на следующее утро после завершения рентгенографии. В феврале 1924 года сэр Ли Стек, генерал-губернатор Судана и сердар-генерал египетской армии, посетил гробницу. 19 ноября 1924 года. Когда его перевозили из Министерства обороны Египта в его официальную резиденцию, он получил несколько выстрелов от группы студентов-националистов. Он умер от полученных ран через 3 дня. В 1924 году Хью Эвелин Уэйт, английский археолог и копт, работавший на раскопках гробницы, покончил жизнь самоубийством, оставив записку: «Я поддался проклятию, которое заставляет меня исчезнуть». По словам его коллег, в последние месяцы своей жизни он был одержим страхом проклятия фараона. Газеты всего мира публикуют заголовки о числе погибших Тутанхамона, связывая каждую новую смерть с нарушением древней гробницы. В мае 1924 года профессор Бакстон Браун из Королевского колледжа хирургов в Лондоне выдвинул научную гипотезу о причинах проклятия. Он предположил, что древние гробницы могут содержать опасные споры грибов и бактерий, которые могут вызывать заболевания у тех, кто получает к ним доступ после тысячелетий их запечатывания. Его теория основана на нескольких фактах. В гробницах были обнаружены хорошо сохранившиеся споры грибов типа Aspergillus, которые при определенных условиях могут вызывать серьезные респираторные заболевания. Согласно медицинскому исследованию, проведенному в период с 1998 по 2003 год и опубликованному в The Lancet, лорд Карнарвон мог страдать инвазивным аспергиллезом. Споры Aspergillus особенно хорошо растут на зерне, которого было в изобилии в гробнице Тутанхамона, и подношения из хлеба и сырого зерна хранились в многочисленных корзинах. Карнарвон мог легко вдохнуть пыль зараженного зерна при открытии запечатанной гробницы. После автомобильной аварии в 1901 году он перенес многочисленные респираторные инфекции и был особенно восприимчив к токсичной плесени. В 1970 году гробница польского короля Казимира IV была открыта через 600 лет после его смерти. Из 12 присутствовавших ученых 10 скончались в течение нескольких недель. Позже было установлено, что причиной были древние споры грибов. Однако это объяснение не охватывает все смерти, особенно вызванные несчастными случаями, убийствами или самоубийствами. Некоторые исследователи предполагают, что страх перед проклятием мог вызвать психосоматические эффекты,
ослабляющие иммунную систему. 1 июня 1926 года, Балтимор, США. Профессор Аарон Эмбер, выдающийся американский египтолог, признанный эксперт по Древнему Египту в Европе и заведующий кафедрой египтологии Университета Джонса Хопкинса, устраивает званый ужин для друзей в своем доме. Эмбер был другом многих присутствовавших на открытии гробницы Тутанхамона, включая лорда Карнарвона. Он работал над переводом египетской книги мертвых, древнего погребального текста, содержащего заклинания, помогающие умершим в загробной жизни. Менее чем через час после ужина в доме Эмбера вспыхивает пожар. В то время как пламя охватывает здание, Эмбер мог бы спастись, но его жена убеждает его спасти рукопись, над которой он работал, пока она ищет их сына. В трагическом повороте событий Эмбер, его жена и слуга семьи погибают в огне. По ужасному совпадению, рукопись, которую он пытался спасти ценой своей жизни, была египетской книгой мертвых, текстом, который якобы помогал душам найти путь в загробную жизнь. Свидетели пожара сообщили, что видели странные зеленоватые вспышки в окнах дома до того, как пламя полностью охватило его. Следователи не могут объяснить причину пожара. Не было обнаружено никаких неисправностей в электропроводке или других технических проблем, которые могли бы его вызвать. Друг Эмбера, присутствовавший на ужине, заявил полиции, что незадолго до пожара Эмбер показал гостям древний амулет, который, по его словам, ему прислал Говард Картер из гробницы Тутанхамона. Эмбер пошутил, что амулет предлагает защиту от злых духов. Среди коллег-египтологов ходят слухи о связи между переводом книги мертвых, амулетом из гробницы и трагической смертью Эмбера и его семьи. Однако ученые предпочитают не обсуждать эти спекуляции публично. Артур Криттенден Мейс, член команды Говарда Картера во время открытия гробницы Тутанхамона, оказал бесценную помощь Картеру как во время раскопок, так и при составлении первого тома гробницы Тутанхамона. В 1924 году здоровье Мейса начало таинственно ухудшаться, и он покинул Египет, чтобы никогда не вернуться. В письмах к друзьям и коллегам он жаловался на постоянную усталость, необъяснимые боли в суставах и проблемы с дыханием. Врачи в Англии не могут поставить окончательный диагноз. Состояние Мейса продолжает ухудшаться, несмотря на лечение. В одном из своих последних писем он пишет, что уверен, что его отравляют мышьяком. Медицинские тесты того времени не могут подтвердить или опровергнуть его подозрения. 6 апреля 1928 года Артур Мейс скончался от плеврита, воспаления плевры, выстилающие легкие. По странному совпадению, за день до смерти он написал письмо Говарду Картеру, в котором сказал: «Иногда я думаю, что мне никогда не следовало прикасаться к этим старым вещам. Они не были предназначены для нас, живых». Современные исследователи предполагают, что гробница могла содержать токсичные вещества, используемые для бальзамирования или в качестве средств от насекомых. К ним относятся современные исследователи. Предполагают, что гробница могла содержать токсичные вещества, используемые для бальзамирования или в качестве средств от насекомых. К ним относятся compuestos de arsénica y mercurio, que podrían haber permanecido en cantidades microscópicas en los artefactos y envenenado gradualmente a quienes los manipulaban sin equipo de protección. Otra teoría es el envenenamiento por esporos de moho, que podrían haber liberado микотоксинос. Известно, что Мейс провел много времени в небольшом пространстве гробницы, документируя и тщательно упаковывая хрупкие артефакты. Что бы ни было причиной, смерть Мейса добавляет еще один трагический случай в растущий список жертв проклятия фараона. Сэр Брюс Ингрэм, друг Говарда Картера, получает от него необычный подарок — пресс-папье, сделанное из мумифицированной руки, на которой надет браслет с надписью «Проклят тот, кто потревожит мое тело». Вскоре после получения подарка дом Ингрэма полностью сгорает. Когда он пытается его восстановить, наводнение разрушает его. В конце концов, строится новый дом, но он таинственным образом снова загорается. История подарка Ингрэма особенно интересна, потому что она показывает, как члены экспедиции иногда обращались с артефактами. Согласно археологической этике того времени, некоторые небольшие предметы
могли стать личными сувенирами. Многие египтологи того времени владели своими частными коллекциями древностей, что сегодня считается неэтичным и незаконным. Однако в 1920-х годах в Египте была официально признана система распределения находок. В конце каждого сезона раскопок артефакты распределялись между исследователями и египетской службой древностей. В случае с Ингрэмом Картер, вероятно, дал ему объект, не внесенный в каталог или считавшийся незначительным. По словам его современников, Ингрэм впоследствии попытался избавиться от злополучного пресс-папье. Но оно также принесло несчастье каждому новому владельцу. Однако документальных свидетельств существования такого объекта в официальных каталогах экспедиции нет. Возможно, история о проклятом подарке — еще один миф, возникший из суеверной атмосферы, окружающей гробницу Тутанхамона. 16 ноября 1929 года. Лондон. Ричард Бетхелл, секретарь Говарда Картера и первый человек, вошедший в гробницу, найден мертвым в своей комнате в престижном клубе джентльменов Мэйфэйр в Лондоне. Согласно официальному отчету, он был задушен подушкой. Смерть Бетхелла вызвала сенсацию в прессе. The Nottingham Evening Mail сообщила: в прошлом году появились предположения, что преподобный Ричард Бетхелл попал под проклятие, когда в его доме, где хранились некоторые бесценные находки из гробницы Тутанхамона, произошла серия таинственных пожаров. Полиция не находит никаких доказательств, связывающих артефакты со смертью Бетхелла. Его смерть официально квалифицируется как убийство, но виновный так и не был найден. Современный историк Марк Бейнон предполагает, что за смертью Бетхелла мог стоять известный оккультист Алистер Кроули. Согласно этой теории, Кроули был связан с тайным обществом, интересующимся магией Древнего Египта, и мог организовать убийство Бетхелла, чтобы получить магический артефакт из гробницы. Отец Ричарда Бетхелла, лорд Уэстбери, был глубоко потрясен смертью своего сына. Его психическое состояние быстро ухудшилось. 20 февраля 1930 года, чуть более чем через 3 месяца после смерти сына, лорд Уэстбери выбросился из окна своей квартиры на 7-м этаже, оставив записку, описывающую ужасы, которые он больше не мог выносить. По странному совпадению, в тот же день бюст фараона, привезенный из Египта его сыном, разбился на полке в его квартире. В 1998 году в научном журнале Proceedings of the Royal Society of London было опубликовано исследование С. Гондона, в котором предлагалась гипотеза проклятия фараона. Согласно этой гипотезе, древние египетские жрецы могли намеренно помещать патогены в гробницы, чтобы защитить их от воров. Гондон отмечает интересный факт. Споры некоторых грибов и бактерий могут оставаться жизнеспособными в течение 1000 лет в закрытых пространствах, а длительные периоды бездействия могут привести к повышению вирулентности. Медицинское исследование, опубликованное в The Lancet в 2003 году, предполагает, что лорд Карнарвон мог скончаться от инвазивного аспергиллеза, а не от простого заражения крови от укуса комара. Доктор Джонсон, личный врач Карнарвона, мог легко спутать лобарную пневмонию с легочным аспергиллезом, поскольку симптомы схожи: кашель, лихорадка, боль в груди, кровохарканье и затрудненное дыхание. Другие ученые обнаружили 2 вида грибов — Aspergillus niger и Aspergillus flavus — в мумиях и гробницах Древнего Египта. Эти грибы могут вызвать серьезные заболевания, особенно у людей с ослабленной иммунной системой. В 2002 году British Medical Journal опубликовал исследование о показателях выживаемости 44 западных людей, которые, по словам Картера, находились в Египте, когда была открыта гробница. В исследовании сравнивался средний возраст смерти 25 человек, присутствовавших при открытии или осмотре гробницы, с возрастом других, которые не присутствовали. Исследование не выявило значимой связи между возможным воздействием проклятия мумии и выживаемостью, а также не обнаружило доказательств того, что те, кто подвергся воздействию, с большей вероятностью умрут в течение 10 лет. Из 26 человек, присутствовавших на официальном открытии гробницы, только 6 скончались в течение 10 лет.
Те, кто проводил больше времени, работая с мумифицированным телом, жили в среднем до 70 лет, что превышало продолжительностью жизни того времени. После обнаружения гробницы Тутанхамона и последующей серии загадочных смертей, египтомания охватила мир. Мода, архитектура, дизайн интерьера и даже голливудские фильмы отражают возрождение интереса к Древнему Египту. Газеты и журналы публиковали сенсационные статьи о проклятии, что подогревало интерес публики. В 1932 году Борис Карлов снялся в фильме «Мумия», вдохновленном отчасти открытием гробницы Тутанхамона и легендами о проклятии. Между тем, туризм в Египте переживает бум. Тысячи туристов стекаются в долину царей, чтобы своими глазами увидеть место сенсационного открытия. Многие сообщают о странных ощущениях, необъяснимом дискомфорте или даже видениях после посещения гробницы. В Египте индустрия сувениров, связанных с Тутанхамоном, находится в полном расцвете. Местные мастера изготавливают реплики артефактов из гробницы, амулеты и фигурки. Амулеты, которые якобы защищают от проклятия фараона, особенно популярны. В Каирском музее, где выставлены сокровища гробницы, посетители часто спрашивают консерваторов о проклятии. Некоторые утверждают, что ощущают странную энергию, исходящую от золотой маски Тутанхамона. Профессиональные египтологи пытаются противостоять этой волне суеверий. В своих научных публикациях они подчеркивают отсутствие надписей с проклятиями в самой гробнице и требуют рационального объяснения предполагаемых совпадений. Однако в массовой культуре проклятие Тутанхамона закрепилось как одна из самых известных мистических историй XX века наряду с Бермудским треугольником и Снежным человеком. Даже те, кто скептически относится к идее сверхъестественного проклятия, признают странные совпадения, связанные с гробницей. Троитого марта 1939 года, Лондон. Говард Картер, человек, открывший миру сокровища Тутанхамона, скончался в своей квартире в возрасте 64 лет. Официальной причиной смерти была лимфома Ходжкина, тип рака лимфатической системы. Картер, самый выдающийся скептик в отношении проклятия фараона, прожил 17 лет после открытия гробницы. Для многих его относительно долгая жизнь доказывает отсутствие проклятия. Однако обстоятельства последних лет его жизни заставляют некоторых полагать, что даже он не избежал определенного влияния проклятия, хотя и в иной форме. После завершения своей работы в гробнице Тутанхамона Картер впал в относительное забвение. Несмотря на то, что он совершил величайшее археологическое открытие века, он не получил ни рыцарского титула, ни других значительных официальных наград от британского правительства. Его отношения с египетскими властями были напряженными до конца его жизни. В последние годы Картер становился все более замкнутым и одиноким. Он редко давал интервью и избегал публичных выступлений. Его дневники этого периода содержат записи о повторяющихся кошмарах, связанных с мумией Тутанхамона. Некоторые коллеги Картера отмечали его растущую паранойю в отношении его исследований и артефактов из гробницы. Он хранил некоторые свои заметки в сейфе и отказывался комментировать определенные аспекты открытия даже с близкими друзьями. На смертном одре Картер якобы произнес загадочную фразу «Я вижу чудесные вещи». Это напоминает его знаменитые слова при первом посещении гробницы Тутанхамона 17 лет назад. После смерти Картера было обнаружено, что он оставил значительную коллекцию египетских артефактов, некоторые из которых могли быть из гробницы Тутанхамона и не были официально каталогизированы. Это открытие вызвало скандал в археологическом сообществе и вновь разожгло дебаты об этике его работы. В начале 21 века новые технологии позволяют ученым раскрывать секреты, связанные с Тутанхамоном, не нарушая их. Supaz. En 2007, una tomografía computarizada de la momia de Tutankamón reveló que el joven faraón probablemente falleció por complicaciones tras una fractura de pierna que le provocó gangrena. El estudio refuta las teorías previas sobre el asesinato del faraón, basadas en el daño en su cráneo,
que ahora se cree que ocurrió post-mortem durante el proceso de momificación. Las pruebas de ADN realizadas en 2010 demostraron que Tutankamón era hijo del faraón Akenatón, anteriormente conocido como Amenhotep IV, y una de sus hermanas. Esta estrecha relación explica algunos de los problemas físicos que padecía el joven faraón, como una deformidad en el pie y una enfermedad ósea genética. La investigación también confirma que Tutankamón sufría de malaria, lo que pudo haber empeorado su debilitado estado tras la fractura de pierna y contribuido a su muerte prematura. Los egiptólogos modernos ofrecen una nueva perspectiva sobre la importancia del reinado de Tutankamón. Tras ascender al trono a la edad de unos 9 años tras la muerte de su padre, Akenatón, el joven faraón se enfrentó a la necesidad de restaurar las prácticas religiosas tradicionales egipcias tras las radicales reformas de su padre. Bajo la dirección del visir, Ay, y del comandante militar, Horemheb, Tutankamón emitió la estela de la restauración, anunciando la restauración de los cultos a los dioses tradicionales egipcios, abandonados durante el reinado de Akenatón, quien introdujo el culto al dios único, Atón. Los historiadores consideran ahora a Tutankamón no simplemente como un insignificante niño rey, sino como una figura clave en la restauración de la estabilidad religiosa y política egipcia después de un periodo de agitación. La exposición Tesoros de Tutankamón, que recorrió el mundo en la década de 1970, desató una nueva ola de egiptomanía. Millones de personas hicieron cola para ver la máscara dorada y otros artefactos de la tumba. Sucesos extraños plagan la exposición. Fallos técnicos inexplicables, enfermedades repentinas del personal e incluso desmayos de visitantes frente a las piezas sin motivo aparente. La especulación sobre una maldición resurge en la prensa. En 1972, mientras preparaba una exposición en el Museo Británico, el investigador Richard Adamson pasó la noche junto a la máscara de Tutankamón. A la mañana siguiente, relató una extraña experiencia. Sentí una presencia. Sentí como si alguien estuviera justo detrás de mí, observándome. Cuando me di la vuelta, no había nadie. En 2014, los trabajadores del Museo de El Cairo informaron de un extraño incidente. Durante una inspección rutinaria de los artefactos de la tumba de Tutankamón, las cámaras de vigilancia captaron el inexplicable movimiento de una pequeña estatua del faraón dentro de una vitrina cerrada. Los expertos técnicos no encontraron una explicación racional para este fenómeno. En 2015 estalló un escándalo al descubrirse que la barba de la máscara dorada de Tutankamón se había roto accidentalmente durante la limpieza, y luego se había vuelto a pegar naspe con pegamento epoxi común. Los restauradores se vieron obligados a realizar un complejo procedimiento para retirar el pegamento y restaurar correctamente la pieza. Algunos miembros del personal del museo atribuyen en privado la serie de fracasos del proyecto de restauración a una maldición, aunque públicamente los atribuyen a errores humanos y problemas burocráticos. Los científicos continúan utilizando tecnología de vanguardia para estudiar la tumba. Los escaneos de radar realizados en 2016 causaron sensación, ya que algunos investigadores afirmaron haber descubierto cámaras ocultas tras los muros de la tumba que posiblemente contengan los restos de la reina Nefertiti. Sin embargo, estudios posteriores más exhaustivos no han confirmado estos hallazgos. Sin embargo, el aura misteriosa que rodea a Tutankamón y su tumba persiste en el siglo XXI, alimentada tanto por verdaderos misterios científicos como por la mitología cultural que se ha formado en torno a la maldición del faraón. Niefcielos que participaron en el descubrimiento de la tumba de Tutankamón cayeron víctimas de la maldición. Muchos vivieron vidas largas y prósperas, un hecho que a menudo se pasa por alto en las historias sensacionalistas sobre la lista de la muerte. Lady Evelyn Herbert, hija de Lord Carnarvon, una de las primeras en entrar en la tumba, vivió hasta 1980 y falleció a los 78 años. Curiosamente, ella creía en la historia de la maldición. En una entrevista con el Philadelphia Inquirer, contó, se ofreció a liberar a su prometido, Brograve Beauchamp, de su compromiso,
ya que había entrado en la tumba con su padre y temía que Browgrave pudiera verse afectado por la maldición si se casaba con ella. Browgrave declinó galantemente, alegando que si ella estaba maldita, necesitaba aún más su protección. Alfred Lucas, el químico de la expedición, trabajó con artefactos de la tumba de Tutankamón durante más de 10 años. Conservó muchos objetos frágiles directamente en la tumba, exponiéndose a una exposición prolongada a todo tipo de sustancias potencialmente peligrosas. Sin embargo, vivió hasta 1945, falleciendo a los 78 años. Harry Barton, El fotógrafo de la expedición que capturó las famosas imágenes de la tumba y sus tesoros, murió en 1940 a la edad de 61 años. Dada la esperanza de vida media de los hombres en aquella época, alrededor de 50 años, no se le puede considerar víctima de una muerte prematura. Alan Gardiner, el filólogo que ayudó a Carter con las traducciones de los jeroglíficos encontrados en la tumba, vivió hasta 1963 y murió a la edad de 84 años. Tuvo una distinguida carrera en egiptología y fue ampliamente reconocido como una de las principales autoridades en la antigua lengua egipcia. Arthur Callender, ingeniero y amigo cercano de Carter que ayudó en la apertura de la tumba, murió en 1936 a la edad de 61 años por causas naturales. En total, de las 26 personas presentes en la inauguración oficial de la tumba, solo 6 fallecieron durante la primera década. Estadísticamente, esta cifra no supera la tasa de mortalidad esperada para el mismo grupo de edad en la década de 1920. Quienes dedicaron más tiempo a trabajar con el cuerpo momificado vivieron una edad promedio de 70 años, superando la esperanza de vida de la época. Esta observación estadística se convirtió en un argumento convincente para los escépticos de la maldición. El descubrimiento de la tumba de Tutankamón y el revuelo posterior en torno a la maldición tuvieron consecuencias de gran alcance para la práctica arqueológica y las actitudes hacia el patrimonio cultural. En 1922, el sistema de partage, división de hallazgos, aún era la norma en Egipto. Al final de cada temporada de excavación, los artefactos se repartían entre los investigadores y el Servicio de Antigüedades de Egipto. Sin embargo, en el caso de la tumba de Tutankamón, Pierre Lacaux, director del Departamento de Antigüedades, declaró que el gobierno podía donar artefactos a los patrocinadores de las excavaciones, pero que todas las antigüedades de Egipto pertenecían esencialmente al gobierno. Este cambio no se aplicó a la concesión existente de Carnarvon, que permitía la división de los hallazgos, excepto en el caso de una tumba intacta, cuyo contenido debía entregarse íntegramente al Servicio de Antigüedades. Carnarvon planeaba argumentar que la tumba de Tutankamón no se consideraba intacta porque había sido expoliada, a pesar de haber sido restaurada y sellada de nuevo en la antigüedad. Estos debates sobre la propiedad de los artefactos reflejaban las relaciones coloniales más amplias de la época. La decisión de Carnarvon de otorgar cobertura exclusiva de las excavaciones al London Times, excluyendo a la prensa egipcia de la noticia más importante jamás ocurrida en su país, provocó indignación. En respuesta, los periódicos egipcios comenzaron a publicar mensajes antibritánicos y a cuestionar quién debía gestionar el patrimonio cultural egipcio. Se publicó una serie de postales con fotografías de excavaciones con el título Explotando la tumba de Tutankamón. La Revolución Egipcia de 1919 y la posterior declaración de independencia de Egipto en febrero de 1922, unos meses antes de la apertura de la tumba, crearon un contexto político en el que las cuestiones del patrimonio cultural se volvieron particularmente urgentes. Hoy en día, la repatriación de artefactos arqueológicos y el respeto al patrimonio cultural de los pueblos indígenas son temas centrales de los debates éticos en arqueología. Numerosos museos de todo el mundo se enfrentan a demandas de devolución de artefactos a sus países de origen. El legado del descubrimiento de la tumba de Tutankamón y las disputas posteriores sobre los derechos sobre los tesoros del faraón continúan dando forma a los debates contemporáneos sobre la propiedad, la preservación
y la exhibición de hallazgos arqueológicos de importancia mundial. La investigación médica moderna sobre la momia de Tutankamón arroja luz no solo sobre la causa de su muerte, sino también sobre su salud durante su vida, lo que a su vez profundiza nuestra comprensión del contexto histórico de su reinado. Una tomografía computarizada realizada en 2005 y una posterior prueba de ADN en 2010 revelaron que el joven faraón padecía numerosas dolencias físicas. Una deformación del pie izquierdo, pie zambo, y una columna vertebral anormalmente curvada, escoliosis, lo debilitaban físicamente. Muchas representaciones de Tutankamón lo muestran portando un bastón que, como ahora comprenden los estudiosos, no era solo un atributo ceremonial, sino una necesidad. Tutankamón también padecía la enfermedad de Kohler, un trastorno genético que causa necrosis en los huesos de los pies, lo que le causa dolor al caminar. Los numerosos bastones encontrados en su tumba sugieren que realmente los necesitaba para desplazarse. Las pruebas genéticas confirmaron que los padres de Tutankamón eran hermano y hermana, lo que explica que muchos de sus problemas físicos se debieran a la endogamia. Estos matrimonios consanguíneos eran comunes en la familia real egipcia, pero tenían un coste biológico. Los investigadores también encontraron evidencia de que el faraón había sufrido varios episodios de malaria, una enfermedad endémica del antiguo Egipto. Estas infecciones repetidas podrían haber debilitado su sistema inmunitario. La causa inmediata de la muerte de Tutankamón fue probablemente una fractura expuesta de su pierna izquierda, que le provocó una intoxicación sanguínea y la muerte posterior. La naturaleza de la fractura sugiere que pudo haberse producido como resultado de una caída, posiblemente desde un carro. Curiosamente, las simulaciones por computadora del rostro de Tutankamón, basadas en escaneos de su cráneo, muestran a un joven con los rasgos característicos de la familia de Akenatón. Un cráneo alargado, una mandíbula inferior prominente y labios carnosos. Las discapacidades físicas y los problemas de salud de Tutankamón contrastaban marcadamente con la imagen idealizada del faraón como un guerrero y cazador fuerte y atlético, promovida en las representaciones oficiales. Este contraste entre la realidad y la propaganda pone de relieve la dificultad de mantener la imagen divina del faraón en la sociedad del antiguo Egipto. El fenómeno de la maldición del faraón es de particular interés para los psicólogos que estudian los mecanismos de la psicología de masas, la superstición y la formación de mitos culturales. Los psicólogos señalan que la muerte de Lord Carnarvon, poco después del descubrimiento de la tumba, creó las condiciones ideales para el surgimiento del miedo supersticioso. El cerebro humano busca naturalmente relaciones de causa y efecto, y la coincidencia de los momentos, la apertura de la tumba y su muerte, encaja a la perfección con la estructura narrativa de la maldición. El profesor Stuart Wyatt, psicólogo de la Universidad de Oxford, que ha estudiado el fenómeno de la maldición de Tutankamón, señala el papel de los medios de comunicación en la formación y difusión de este mito. Los periódicos de la década de 1920 operaban en un entorno cada vez más competitivo y necesitaban historias sensacionalistas. La maldición del faraón proporcionó el material perfecto, combinando exotismo, muerte, misterio y lo sobrenatural. Un factor adicional fue que el descubrimiento de la tumba ocurrió poco después de la Primera Guerra Mundial y la pandemia de gripe española, un periodo de mortalidad masiva que incrementó la sensibilidad pública hacia los temas de la muerte y el más allá. La sociedad occidental experimentaba un auge en el interés por la espiritualidad y lo oculto, buscando consuelo y significado tras eventos traumáticos. Algunos psicólogos sugieren que creer en una maldición podría tener consecuencias fisiológicas reales a través de un fenómeno conocido como efecto nocebo, una versión negativa del efecto placebo. Si una persona cree estar bajo una maldición, puede sufrir un estrés severo, lo que debilita el sistema inmunitario y la hace más vulnerable a las enfermedades. El caso de Hugh Evelyn White, quien se suicidó por miedo a una maldición, es un trágico ejemplo de cómo el miedo supersticioso puede tener consecuencias reales y mortales, incluso sin ninguna causa sobrenatural.
Curiosamente, el mito de la maldición también tuvo efectos culturales positivos. Aumentó el interés público por la civilización del antiguo Egipto, impulsó la financiación de la investigación arqueológica y las exposiciones en museos, y contribuyó a la preservación del patrimonio cultural egipcio. Así, desde una perspectiva psicológica, la maldición de Tutankamón es un fenómeno complejo en la intersección de los miedos individuales, la psicología de masas, las narrativas culturales y las tecnologías mediáticas de su tiempo. James Henry Briasted, un destacado egiptólogo estadounidense que colaboró con Carter en la documentación de los hallazgos, vivió un extraño incidente que se convirtió en parte de la leyenda de la maldición. El día que se abrió la cámara funeraria, Carter envió un mensajero a la casa de Briasted con un mensaje. Al acercarse a la casa, el mensajero oyó un grito débil, casi humano. Al entrar descubrió una jaula de pájaros que contenía una cobra, símbolo de la monarquía egipcia y protectora del faraón, con el canario muerto de Carter en su boca. Este incidente fue percibido por los egipcios locales como una manifestación de Uadiet, la diosa cobra que protegía al faraón. También aparecía representada en los tocados de los faraones como símbolo de poder real y protección divina. Por una extraña coincidencia, esto ocurrió el mismo día que el equipo se preparaba para entrar en la cámara funeraria. El propio Briasted, a pesar de su reputación científica, admitió posteriormente a sus colegas que este incidente lo llevó a considerar la posibilidad de fuerzas desconocidas asociadas con artefactos antiguos. Murió en 1935 a causa de una infección que desarrolló tras su último viaje a Egipto. George J. Gould, financiero y magnate ferroviario estadounidense, enfermó inmediatamente después de visitar la tumba en 1923 y falleció de neumonía unos meses después, el 16 de mayo de 1923, en la Riviera Francesa. Su repentina enfermedad y fallecimiento poco después de su visita a la tumba se convirtió en una nueva entrada en la creciente lista de malditos. Sir Archibald Douglas Reid, el radiólogo encargado de realizar radiografías de la momia de Tutankamón, falleció el 15 de enero de 1924, a los 52 años, en Suiza, tras una cirugía abdominal para tratar un cáncer de piel metastásico. Aunque su muerte tuvo una causa médica clara, el hecho de que enfermara poco después de trabajar en la momia se sumó a la lista de pruebas de los defensores de la teoría de la maldición. Uno de los casos más extraños fue el de Sir Bruce Ingram, amigo de Carter, quien recibió como regalo un pisapapeles hecho con una mano momificada. Tras recibir este regalo, la casa de Ingram se incendió por completo. Al reconstruirla, sufrió una inundación. La tercera casa que construyó también fue destruida por el fuego. Esta serie de desgracias, tras recibir este ominoso regalo, se convirtió en una de las historias más famosas asociadas con la maldición. En 1924, el profesor H. G. Evelyn Wood, quien estuvo presente en la apertura de la tumba, murió misteriosamente. Se suicidó ahorcándose. En su nota de suicidio, escrita con su propia sangre según testigos presenciales, dejó una confesión escalofriante. He sucumbido a una maldición que me hace desaparecer. Sus colegas comentaron su creciente paranoia y miedo en los últimos meses de su vida. 16 de noviembre de 1929, Londres. El tranquilo y aristocrático barrio de Mayfair. El cuerpo de Richard Bethel, secretario de Howard Carter y la primera persona aparte de su empleador en entrar en la tumba de Tutankamón, es descubierto en un club de caballeros de élite. Según el informe oficial, fue encontrado asfixiado con una almohada en su cama. Las circunstancias de la muerte de Bethel plantean muchas preguntas. La puerta de su habitación estaba cerrada con llave desde dentro. Las ventanas estaban cerradas y no había señales de haber forzado la entrada ni forcejeo. La policía clasificó oficialmente la muerte como homicidio, pero no ha encontrado sospechosos ni un motivo. El informe del forense señaló circunstancias extrañas, pero no proporcionó detalles específicos. Un año antes de esta tragedia, se produjeron una serie de incendios inexplicables en la casa de Bethel,
donde, según se informa, se guardaban algunos objetos extraídos extraoficialmente de la tumba de Tutankamón. El Nottingham Evening Mail informó: el año pasado surgieron indicios de que el reverendo Richard Bethel había caído bajo una maldición cuando se produjeron una serie de misteriosos incendios en su casa, donde se guardaban algunos hallazgos invaluables de la tumba de Tutankamón. En conversaciones privadas con amigos, Bethel mencionó repetidamente sucesos extraños y ruidos inexplicables en su casa después de traer de Egipto varios pequeños artefactos que le había regalado Carter. Le preocupaba especialmente un pequeño escarabajo de lapislázuli que, según dijo, a veces cambiaba de posición sin motivo aparente. En su libro de 2012, La maldición de Tutankamón, el misterio revelado, el historiador moderno Mark Beynon propone una teoría sensacionalista que sostiene que el renombrado ocultista Aleister Crowley podría haber estado detrás de la muerte de Bethel. Según esta teoría, Crowley lideraba una sociedad secreta interesada en la magia del antiguo Egipto y podría haber orquestado el asesinato de Bethel gracias a un artefacto mágico hallado en la tumba, del que supuestamente tenía conocimiento el secretario de Carter. Esta teoría se basa en varios hechos documentados. Crowley mostró interés en las prácticas mágicas egipcias, estaba en Londres en el momento de la muerte de Bethel y tenía acceso a clubes de élite a través de sus seguidores de alto rango. Un giro aún más sombrío en la historia ocurre el 20 de febrero de 1930, cuando el padre de Richard Bethel, Lord Westbury, profundamente conmocionado por la muerte de su hijo, se arroja por la ventana de su apartamento en el 7º piso. En su nota de suicidio, menciona los horrores insoportables que lo han atormentado desde la muerte de su hijo. Por una terrible coincidencia, el día del suicidio de Lord Westbury, un busto del faraón, traído de Egipto por su hijo, cae de un estante en su apartamento y se rompe. Tras la muerte de Richard Bethel y el suicidio de su padre, Lord Westbury, en 1929-1930, la leyenda de la maldición de Tutankamón perdió gradualmente su anterior sensacionalismo en la prensa. Sin embargo, extrañas coincidencias siguen atormentando a quienes están relacionados con la tumba. El 6 de abril de 1928, tras varios años de un misterioso obsobotexta, Koniec Prediduce y Chasti, su padre, Lord Westbury, en 1929-1930, la leyenda de la maldición de Tutankamón perdió gradualmente su anterior sensacionalismo en la prensa. Sin embargo, extrañas coincidencias siguen atormentando a quienes están relacionados con la tumba. El 6 de abril de 1928, tras varios años de un misterioso text для редактирования, после нескольких лет ухудшения здоровья Артур Круттенденмейс, член команды Картера, помогавший открывать гробницу, скончался 6 апреля 1928 года. Перед смертью он написал письмо, в котором утверждал, что его отравили мышьяком. В медицинском заключении причиной смерти назвали плеврит, воспаление плевры. Мейс отвечал за каталогизацию и сохранение многих артефактов из гробницы. Он провел бесчисленные часы в небольшом пространстве гробницы, манипулируя предметами, которые могли содержать следы древних токсичных веществ, использовавшихся для бальзамирования или в качестве репеллентов от насекомых. Профессор Дуглас Дерри, анатом, проводивший вскрытие мумии Тутанхамона, умер в 1934 году. Хотя он прожил относительно долгую жизнь, в последние годы страдал от необъяснимых неврологических симптомов, которые современные врачи связывают с возможным воздействием нейротоксинов, присутствующих в смолах для мумификации. Доктор Альфред Лукас, химик экспедиции, работавший с артефактами из гробницы Тутанхамона более 10 лет, скончался в 1945 году в возрасте 78 лет. Несмотря на его долголетие, в семейной переписке содержатся упоминания о его страданиях в последние годы из-за странных кошмаров, в которых его мучил Золотой Царь. Алан Гардинер, филолог, помогавший Картеру с переводами иероглифов, найденных в гробнице, дожил до 1963 года и умер в возрасте 84 лет. Однако в своих мемуарах, опубликованных посмертно,
Он признался, что на протяжении многих лет его преследовал один и тот же сон. Он заперт в темной камере гробницы, а золотая маска Тутанхамона медленно плывет к нему сквозь темноту. Интересным аспектом проклятия является то, что его предполагаемые эффекты, казалось, проявлялись по-разному для разных людей. Некоторые умирали быстро от острых заболеваний, другие — от несчастных случаев или насильственной смерти, а третьи страдали от долгосрочных психологических эффектов или необъяснимых симптомов, не приводящих к смерти. В 1939 году Говард Картер, человек, непосредственно ответственный за открытие гробницы, скончался в своем доме в Лондоне. Официальной причиной был назван лимфома Ходжкина, однако его долголетие, 17 лет после открытия гробницы, часто приводится в качестве главного аргумента против существования проклятия. В десятилетия, прошедшие после открытия гробницы Тутанхамона, ученые предложили многочисленные научные объяснения странной серии смертей, связанных с проклятием фараона. Одной из наиболее обоснованных гипотез, получившей поддержку в медицинском сообществе, является наличие патогенных микроорганизмов в древних гробницах, бактерий и грибов, которые могут выживать в течение тысяч лет в запечатанных условиях. В исследовании, опубликованном в журнале Proceedings of the Royal Society of London в 1998 году, микробиолог С. Гандон предложил гипотезу проклятия фараона, которая предполагает, что древние египетские жрецы могли сознательно или бессознательно создавать биологические ловушки для защиты гробниц от воров. Доктор Эбер Уильямс, микробиолог из Университета Каира, в серии экспериментов, проведенных между 2005 и 2008 годами, продемонстрировал, что споры грибов Aspergillus, обнаруженные в гробницах Древнего Египта, обладают замечательной устойчивостью. Кроме того, длительный период латентности, более 3000 лет, может привести к мутациям, которые увеличивают их вирулентность при реактивации. В 2003 году в медицинском журнале The Lancet была опубликована статья, в которой предполагалось, что смерть лорда Карнарвона могла быть вызвана инвазивным аспергиллезом, а не просто заражением крови от укуса комара. Авторы статьи Шериф и Тарик Эль-Тавили отмечают, что споры Aspergillus особенно хорошо растут на зерне, которого было в изобилии в гробнице Тутанхамона, с подношениями хлеба и сырого зерна, хранящимися в многочисленных корзинах. Эта гипотеза получила большую поддержку после событий 1970 года, когда была открыта гробница польского короля Казимира IV, через 600 лет после его смерти. Из 12 ученых, присутствовавших на вскрытии, 10 скончались в течение нескольких недель. Последующие анализы выявили высокие концентрации спор смертельных грибов в воздухе гробницы. Другая научная гипотеза относится к наличию токсичных химических веществ в гробницах. Древние египтяне использовали различные соединения, такие как мышьяк, ртуть и другие тяжелые металлы, для мумификации и в качестве репеллентов от насекомых. Эти вещества могли оставаться в артефактах и в воздухе гробницы, отравляя тех, кто работал там без средств защиты. Однако эти научные объяснения не могут полностью объяснить все смерти, особенно те, которые вызваны несчастными случаями, убийствами или самоубийствами. Здесь вступает в игру психологический фактор — эффект ноцебо, отрицательная версия плацебо, когда сильная вера в проклятие может вызывать реальные физиологические и психологические эффекты. Современные исследования показывают, что хронический стресс и тревога, вызванные верой в проклятие, могут значительно ослабить иммунную систему, повышая уязвимость человека к инфекциям и болезням. Они также могут влиять на поведение, провоцируя неоправданные риски или суицидальные наклонности. Проклятие Тутанхамона оказало глубокое влияние на мировую культуру, вдохновляя бесчисленные произведения в литературе, кино, музыке и изобразительном искусстве. Первым художественным представлением легенды был фильм «Мумия» 1932 с Борисом Карлофом в главной роли. Хотя сюжет фильма не был напрямую связан с Тутанхамоном, он был вдохновлен сенсационными историями о проклятии фараона и заложил основы целого поджанра фильмов ужасов,
посвященных ожившим мумиям и проклятиям Древнего Египта. Агата Кристи, которая проявляла глубокий интерес к Египту и археологии, она была замужем за археологом Максом Малованом, использовала тему проклятия фараона в своем романе «Смерть приходит в конце» 1944, действие которого происходит в Древнем Египте. В 1970-х годах, когда передвижная выставка «Сокровища Тутанхамона» объехала мир, возникла новая волна египтомании. Таинственные события вокруг выставки. Необъяснимые технические сбои, посетители, терявшие сознание, вновь разожгли интерес к проклятию. Популярный американский писатель Стивен Кинг использовал тему древнего египетского проклятия, связанного с мумифицированным котом, в своем рассказе «Жребий Салема» 1978. Образы мистицизма и проклятий Древнего Египта часто появляются в его произведениях. Музыкальная индустрия также отреагировала на феномен проклятия Тутанхамона. В 1978 году, в разгар популярности выставки сокровищ фараона, комик Стив Мартин выпустил сатирическую песню «King Tut» для Saturday Night Live, высмеивая коммерциализацию открытия и выставки сокровищ Тутанхамона. В изобразительном искусстве тема проклятия отразилась в работах таких художников, как Рене Магрит, его сюрреалистическая картина «Коллективное изобретение» 1934 и Сальвадор Дали, чей интерес к теме смерти и бессмертия часто выражался через египетские мотивы. В современной поп-культуре образ Тутанхамона и связанное с ним проклятие остаются на удивление устойчивыми. Видеоигры, сага Tomb Raider, комиксы, телесериалы и фильмы продолжают эксплуатировать эту тему, адаптируя ее для нового поколения зрителей. Документальные фильмы и телепередачи периодически затрагивают тему проклятия, пытаясь найти баланс между научным подходом и сенсационностью, привлекающей публику. Любопытно, что легенда о проклятии стала объектом научного интереса для историков, психологов и социологов, изучающих механизмы формирования и распространения мифов и городских легенд. Вопреки распространенному мнению, в гробнице Тутанхамона не было найдено никаких надписей, предупреждающих о проклятии или обещающих смерть тому, кто нарушит покой фараона. Фраза «смерть настигнет на быстрых крыльях того, кто нарушит покой фараона» — это полная выдумка, созданная журналистами для усиления сенсационности истории. Однако проклятия, защищавшие гробницу, действительно существовали в культуре Древнего Египта, хотя и были относительно редкими. Они чаще встречаются в частных гробницах Древнего Царства. Например, в гробнице Анхтифи, 9-10 династии, содержится предупреждение: любой правитель, который причинит зло или вред этой гробнице, пусть Хемен, местное божество, не примет никаких его подношений, и пусть его наследник не унаследует его собственность. В мастабе Хентики и Хехи 6-й династии в Саккаре были обнаружены надписи, которые можно интерпретировать как проклятие. Однако они были адресованы жрецам Ка, отвечающим за погребальный культ, чтобы они тщательно охраняли гробницу и поддерживали ее ритуальную чистоту, а не как предупреждение потенциальным ворам. Профессор Ричард Паркинсон из Британского музея отмечает, что сама идея такого осквернения гробниц была немыслимой и даже опасной для регистрации в культуре Древнего Египта. Для древних египтян сохранение имени и тела имело решающее значение для выживания в загробной жизни. Проклятия были редкими, поскольку их простое упоминание могло привлечь внимание к возможности осквернения. Любопытно, что «Книга мертвых», сборник заклинаний, призванных помочь умершим в загробной жизни, не упоминает проклятий против осквернителей гробниц. Это подтверждает, что такие проклятия не были обычной практикой. Или «Традицион фунерария del Antiguo Египта». Джеймс Генри Брестед, известный египтолог, работавший с Картером, писал в своих мемуарах: «В египетской литературе нет ничего, что соответствовало бы популярной идее мумии или проклятию мумии. Это совершенно современное и западное изобретение». Однако древние египтяне твердо верили, что гробницы и мумии защищены сверхъестественными силами. Фигурки Ушепти, помещаемые в гробницы,
иногда изображались с оружием. Амулеты и магические тексты внутри саркофага должны были защищать мумию от злых духов и других опасностей загробной жизни. Некоторые гробницы были спроектированы с архитектурными ловушками и ложными входами, чтобы запутать и отпугнуть воров. Эти физические средства защиты дополнялись верой в магическую защиту, которую обеспечивали статуи богов-хранителей, таких как Анубис, и магические тексты. В сенсационных историях о проклятиях часто упускается из виду фигура самого Тутанхамона, молодого фараона, чья короткая жизнь и загадочная смерть стали объектом интенсивного научного изучения. Тутанхамон родился около 1341 года до нашей эры и был сыном фараона Эхнатона, ранее известного как Аменхотеп IV, и одной из его сестер, что подтвердили тесты ДНК, проведенные в 2010 году. При рождении он получил имя Тутанхатон в честь бога Атона, которому поклонялся его отец. Правление Эхнатона характеризовалось радикальной религиозной реформой, переходом от традиционного египетского пантеона богов к монотеистическому культу бога Атона, солнечного диска. Эта революция вызвала глубокий раскол в египетском обществе и дестабилизировала государство. После смерти Эхнатона на трон взошел Сменхкаре, но его правление было очень коротким. Около 1332 года до нашей эры, когда Тутанхатону было около 9 лет, он стал фараоном. В первые годы правления молодого фараона реальная власть находилась в руках двух влиятельных фигур: визиря Эйе, который, возможно, был дедом Тутанхамона, и генерала Харемхеба, командующего армией. Под их руководством религиозные реформы Эхнатона были постепенно отменены, и традиционные культы восстановлены. Тутанхатон сменил имя на Тутанхамон в честь бога Амона, что ознаменовало возвращение к ортодоксальной религии. На втором году своего правления Тутанхамон женился на своей сводной сестре Анхисенпаамон, дочери Эхнатона и Нефертити. Этот брак был типичен для египетской царской семьи и имел политическое значение, подтверждая легитимность правления Тутанхамона. Обследование мумии Тутанхамона показало, что молодой фараон страдал многочисленными физическими недугами. У него была деформация левой стопы, косолапость, сколиоз и болезнь Киллера, некроз кости стопы. Анализы ДНК выявили наличие генетических заболеваний, вероятно, вызванных кровными браками внутри царской семьи. Кроме того, Тутанхамон перенес несколько эпизодов тяжелой малярии, что в сочетании с его врожденными проблемами значительно ослабило его тело. Политическое правление Тутанхамона было направлено на восстановление стабильности и традиций после хаоса, вызванного реформами его отца. Была воздвигнута знаменитая стелла реставрации, провозглашавшая возвращение к поклонению традиционным богам. Были восстановлены древние храмы, заброшенные во времена Эхнатона. Внешняя политика Египта в этот период была сосредоточена на восстановлении его позиций в Сирии и Палестине, утраченных во время религиозных волнений. Военные кампании, вероятно, возглавляемые Харемхебом, имели некоторый успех, о чем свидетельствуют находки в гробнице Тутанхамона, включающие военные трофеи и изображения военных сцен. Тутанхамон умер около 1323 года до нашей эры, в возрасте около 19 лет. Компьютерная томография, проведенная в 2005 году, показала, что непосредственной причиной его смерти, вероятно, стали осложнения от открытого перелома левой ноги, возможно, полученного при падении с колесницы. В рану попала инфекция, вызвавшая сепсис, с которым его тело, ослабленное малярией, не смогло бороться. Сокровища из гробницы Тутанхамона, обнаруженные Говардом Картером, представляют собой беспрецедентную археологическую ценность. В гробнице было найдено более 5000 артефактов, многие из которых имеют бесценное историческое и художественное значение. Самым известным из этих сокровищ является золотая погребальная маска Тутанхамона, шедевр древнеегипетского искусства, ставший символом всей цивилизации. Маска весом 11 кг, изготовлена из 2 слоев золота с инкрустациями из лазурита, обсидиана, бирюзы и других полудрагоценных камней. Во время детального обследования маски в 2015 году
Во время ее реставрации после инцидента со сломанной бородой были обнаружены интересные детали. Символы и магические заклинания, невидимые для обычного наблюдателя, но предназначенные для защиты фараона в загробной жизни, были нанесены на внутренней стороне маски. Другим исключительным артефактом является золотой трон Тутанхамона, украшенный сценами из жизни царской четы. На спинке трона изображен молодой фараон со своей женой Анхисен-Паамон в интимной домашней обстановке. Эта сцена уникальна в египетском искусстве, которое обычно избегало столь личных изображений правителей. Канопы, алебастровые сосуды, использовавшиеся для хранения внутренних органов фараона, имеют крышки в форме портрета Тутанхамона, но с более женственными чертами. Некоторые египтологи предполагают, что эти изображения могли быть портретами его матери или свояченицы. Среди многочисленных сокровищ, найденных в гробнице, выделяется пектораль с изображением скоробея из лазурита. Солнечный диск и полумесяц, окружающие скоробея, символизируют гармонию Солнца и Луны, мужского и женского начал. Среди оружия и военного снаряжения, найденных в гробнице, есть церемониальные кинжалы, один из которых имеет клинок из метеоритного железа. Химический анализ подтвердил внеземное происхождение металла, что делает этот артефакт еще более уникальным. Многие предметы из гробницы сохранились благодаря особому микроклимату, созданному внутри запечатанной камеры. Однако некоторые органические материалы, такие как ткани и подношения еды, частично разложились, создав питательную среду для микроорганизмов. Интересным аспектом сокровищ Тутанхамона является их стилистическое разнообразие. Некоторые предметы выполнены в традиционном египетском стиле, в то время как другие демонстрируют влияние периода Амарны, правления Эхнатона, с его более реалистичным и динамичным подходом к изображению человеческой фигуры. Исследователи отмечают, что многие предметы из гробницы, возможно, были первоначально созданы для других людей, возможно, даже для Нефертити или других членов царской семьи, и были адаптированы для Тутанхамона после его неожиданной ранней смерти. Гробница Тутанхамона продолжает оставаться объектом интенсивных научных исследований в 21 веке с использованием передовых технологий, недоступных во времена Говарда Картера. В период с 2009 по 2010 год международная группа ученых во главе с доктором Захи Хавассом, тогдашним директором Высшего совета древности Египта, провела тесты ДНК мумии Тутанхамона и других царских мумий той эпохи. Результаты подтвердили, что Тутанхамон был сыном мумии из гробницы КВ-55, предположительно Эхнатона, и мумии юной дамы из гробницы КВ-35, которая, вероятно, была сестрой Эхнатона. Компьютерная томография мумии Тутанхамона, проведенная в 2005 году, выявила детали его физического состояния, сколиоз, косолапость и другие генетические аномалии. Томография также опровергла более раннюю теорию о том, что фараон умер от удара по голове. Повреждение черепа, как выяснилось, произошло посмертно во время процесса мумификации. В 2015 году в рамках проекта «Сканирование пирамид» были проведены радиолокационные сканирования гробницы Тутанхамона для поиска скрытых камер. Предварительные результаты, выявившие возможные полости за северной и западной стенами погребальной камеры, произвели сенсацию. Было высказано предположение, что там может находиться ранее неизвестная камера, возможно, содержащая захоронение царицы Нефертити. Однако более тщательное исследование, проведенное в 2018 году с использованием усовершенствованного георадара, не подтвердило наличие скрытых камер. Министерство древности Египта официально заявило, что можно с высокой степенью уверенности утверждать, что внутри стен гробницы КВ-62 нет скрытых камер. В 2019 году начались работы по реставрации гробницы, которые угрожали повреждения, вызванные десятилетиями туризма. Высокая влажность, принесенная дыханием посетителей, и колебания температуры привели к появлению плесени и микротрещин на настенных росписях. Для решения этой проблемы была установлена современная система вентиляции,
и ограничено количество посетителей, допускаемых в гробницу. Была создана полномасштабная реплика гробницы, расположенная поблизости, для туристов с использованием передовых технологий сканирования и 3D-печати. Микробиологические исследования, проведенные в период с 2017 по 2019 год, выявили в гробнице более 40 видов грибков и бактерий, некоторые из которых потенциально опасны для людей с ослабленной иммунной системой. Эти открытия дают новое научное объяснение феномену проклятия фараона. Правительство Египта в сотрудничестве с международными организациями приступило к реализации инициативы по цифровому сохранению всех артефактов из гробницы Тутанхамона. Каждое изделие тщательно фотографируется с помощью фотограмметрии, sozdавая modelos 3D detallados que permitirán a las futuras generaciones de investigadores estudiar estos artefactos sin tener que manipular físicamente los frágiles objetos. Las nuevas tecnologías también han permitido restaurar los colores originales de las pinturas murales descoloridas con el tiempo y crear reconstrucciones virtuales de la tumba, mostrando cómo era en el momento del entierro del faraón. Han pasado más de 100 años desde el descubrimiento de la tumba de Tutankamón, pero la fascinación que la rodea permanece intacta. El joven faraón, que gobernó Egipto durante una breve década, ha alcanzado una especie de inmortalidad, no la que esperaban los antiguos egipcios, sino la inmortalidad en la memoria colectiva de la humanidad. El nuevo Museo Egipcio, cuya construcción comenzó 2002 Gadú, cerca de las pirámides de Giza, albergará permanentemente toda la colección de Tutankamón. Con más de 490.000 metros cuadrados, será el museo arqueológico más grande del mundo, diseñado específicamente para la preservación y exhibición de frágiles artefactos antiguos. Se estima que 150 millones de personas han visitado las exposiciones de los tesoros de Tutankamón, que han recorrido el mundo desde la década de 1960. Muchos de estos visitantes relatan una profunda experiencia emocional al ver la máscara dorada del faraón, una especie de catarsis colectiva al entrar en contacto con la evidencia material de una civilización desaparecida hace mucho tiempo. El impacto económico del descubrimiento de Tutankamón en Egipto es difícil de sobreestimar. El turismo asociado a su tumba y sus tesoros genera miles de millones de dólares y da trabajo a miles de personas. La imagen del joven faraón se ha convertido en un símbolo no oficial del país, reconocido en todo el mundo. En el ámbito educativo, Tutankamón es la guía ideal para introducir a los niños a la historia del antiguo Egipto. Muchos escolares aprenden por primera vez sobre esta civilización a través de las historias del Niño Rey y el sensacional descubrimiento de su tumba. La investigación científica en curso sobre los artefactos de la tumba arroja nuevos descubrimientos. En 2016 se descubrió que la daga de Tutankamón, con una hoja de hierro meteórico, se forjó a una temperatura relativamente baja, lo que indica tecnologías metalúrgicas previamente desconocidas en el antiguo Egipto. La tecnología digital ha permitido crear modelos 3D detallados de todos los artefactos, garantizando su preservación virtual y haciéndolos accesibles a investigadores y al público de todo el mundo. Las visitas virtuales a la tumba y a las exposiciones del museo permiten a quienes nunca podrán visitar Egipto experimentar este patrimonio. En cuanto a la maldición del faraón, esta leyenda sigue vigente, revivida periódicamente por nuevos acontecimientos. Cuando la exposición itinerante de los tesoros de Tutankamón se vio obligada a interrumpir su gira mundial en 2020, en pleno auge de la pandemia de COVID-19, algunos periodistas recordaron, medio en broma, la maldición que supuestamente afecta al mundo moderno. La importancia histórica de Tutankamón va mucho más allá del sensacional descubrimiento de su tumba. Representa un punto de inflexión en la historia egipcia, la transición de la era revolucionaria de Akenatón a los fundamentos religiosos y políticos tradicionales. Estudiar su reinado nos ayuda a comprender la compleja dinámica de cambio y continuidad de una de las mayores civilizaciones del mundo antiguo. Quizás el legado más importante de Tutankamón sean las lecciones que aprendemos de su historia, sobre la fragilidad de la vida humana,
el poder del arte para trascender el tiempo, la importancia de preservar el patrimonio cultural y cómo la realidad y el mito se entrelazan en nuestra percepción del pasado. En definitiva, la maldición de Tutankamón no es una venganza sobrenatural, sino una historia sobre el anhelo humano de significado, sobre nuestra necesidad de tejer narrativas significativas a partir del caos de coincidencias. Y quizás sea precisamente esta capacidad de crear historias el aspecto más asombroso y misterioso de la naturaleza humana. La extraña cadena de muertes tras el descubrimiento de la tumba de Tutankamón podría permanecer para siempre como un misterio, en el límite entre la explicación científica y lo desconocido. La investigación moderna ofrece hipótesis racionales, esporas de hongos mortales, sustancias tóxicas utilizadas en la momificación, los efectos psicosomáticos del miedo. Sin embargo, persiste cierto misterio, especialmente en casos difíciles de explicar por causas naturales, coincidencias, sucesos extraños y muertes inexplicables. Este fenómeno se ha convertido en parte de la mitología del siglo XX, continuando la antigua tradición egipcia de crear leyendas que trascienden el tiempo. Es una narrativa en la que los acontecimientos reales se entrelazan con los miedos y las esperanzas humanas, con nuestro imaginario colectivo y la necesidad de historias que expliquen lo inexplicable. Miles de visitantes pasan a diario bajo la mirada de la máscara dorada del faraón en el Museo Egipcio. Algunos experimentan asombro al contemplar sus ojos almendrados, con incrustaciones de obsidiana y cuarzo. No se trata de un terror sobrenatural, sino de una profunda, casi sublime, conexión con la eternidad. Un sentimiento que los antiguos egipcios quizá buscaban evocar con su arte funerario. Y en el Valle de los Reyes, donde comenzaron los acontecimientos que condujeron al descubrimiento de la tumba hace más de un siglo, la arena sigue ocultando sus secretos. Arqueólogos modernos, equipados con la tecnología más avanzada, continúan la búsqueda iniciada por Carter y sus predecesores. El escaneo por radar, la magnetrometría y otros métodos no invasivos nos permiten observar bajo la superficie sin perturbar la tranquilidad de quienes aún esperan su descubrimiento. Y aunque hoy en día nadie teme seriamente la maldición del faraón, aún se observa cierto respeto y cautela en el trabajo de los arqueólogos en Egipto. No por temor supersticioso, sino por la comprensión del valor y la fragilidad del patrimonio histórico que nos ha sido confiado por el tiempo. La historia de Tutankamón y la maldición asociada a él nos recuerdan la doble naturaleza del descubrimiento arqueológico. Es a la vez un logro científico y una intervención en el orden establecido. Cada descubrimiento aporta nuevo conocimiento, pero también plantea cuestiones éticas sobre nuestro derecho a perturbar el pasado y nuestra responsabilidad hacia él. Quizás la verdadera maldición no sea la venganza mística de los dioses antiguos, sino la carga de responsabilidad que asumimos al intervenir en el mundo de civilizaciones pasadas. La responsabilidad de preservar, estudiar y respetar el legado material y espiritual de quienes nos precedieron. Y en este sentido, la maldición de Tutankamón sigue vigente hoy en día, como recordatorio de la fragilidad de la existencia humana, el poder perdurable del arte y la profunda conexión entre el pasado y el presente, que ni siquiera la muerte puede cortar. Psieden, fechas, nombres y lugares presentados en la historia corresponden a documentos históricos. Los diálogos y estados emocionales de los personajes se han reconstruido con base en notas, cartas y relatos de testigos que se conservan para crear una atmósfera de terror de estilo documental, manteniendo al mismo tiempo una rigurosa precisión histórica. Gracias por escuchar. Si disfrutaste esta historia, suscríbete a nuestro canal para estar al día con las nuevas. Comparte tu opinión sobre esta increíble historia en los comentarios. Quizás hayas presenciado algo inexplicable.